военная приемка, программа о самом современном российском оружии. И тема этой программы – то самое русское оружие, которое стало абсолютным рекордсменом по упоминаемости в западной прессе. Это ракетный комплекс «Искандер-М». И вот тут возникает вопрос, ведь огромное количество ракет стоит на вооружении нашей армии. Почему именно эти вызывают такой трепет на Западе? Indeed, we do have Topols, Yars. There is even the Bolova on submarines. Multiple launched rocket systems. On the ground there are Kalibers, Onyxes, KH-101, and scores of other missiles, both cruise and ballistic. Then, why is it the Iskander that the United States considers the most dangerous? Today we're going to dwell on this issue. But one thing that needs to be made clear from the very beginning is that nuclear tipped or not, the Iskander has every right to be considered an equal to nuclear weapons. Iskander-M, an equal to nuclear weapons. Combat approved. Ну, наверное, как-то так выглядит страшный сон наших натовских друзей, когда посреди белого дня, когда, казалось бы, ничего не предвещает, вдруг звучит команда привести часть в высшую степень боевой готовности. И вот тогда мы понимаем, что в каждом из этих боксов находится пусковая установка. И на борту каждой из этих пусковых установок по две ракеты. И любая из этих ракет способна вывести из строя натовскую систему ПРО. Not least important is the outstanding cohesion of every member of this missile symphony, when each and every member knows what to do, and when to do it without any prompting. Начальники расчета, снять технику с коротковременного хранения, приготовиться к маршу. First comes an order from the battery commander. Then the drivers start the engines of their vehicles, and one after another, Iskanders start emerging from their garages. And make no mistake here, if the enemy's satellites capture this movement, they will not let the column out of their sight. No way. For this, the generic phrase, penetrate missile defense systems, brings the realization to anyone that any installation, any facility facing the Iskander is no longer protected, nor is it hardened anymore. And whatever they have, anywhere in the world, to try to respond to the Iskander threat is to bring the proverbial knife to a gunfight. Дело в том, что это действительно эффективное оружие. Это высокоточное оружие, которое обеспечивает поражение действительно с такой, я бы сказал, хирургической точностью. И, в-третьих, реально у Запада средств противодействия из того, что нам известно, и из того, что они анонсируют как перспективные, нет пока у них таких средств противодействия. Валерий Кашин is a legend. There are only a handful of designers of his magnitude in our country. And if this man says that the brainchild will penetrate the enemy's defenses, then that is how it is. There is only one thing we don't understand. Where his confidence comes from, for nobody has ever tried to penetrate a missile defense system in real life. Эти слова слишком серьезные, чтобы они произносились голословно. Более подробно я бы не стал эту тему развивать, но поверьте, что это так. Now I guess you have not the least doubt that this is very serious. Let's have a look at what they have in the column. Besides launchers, they have vehicles carrying spare missiles, that is, transporter erectors. There are command post vehicles, as well as mobile hotels for personnel. We'll have a tour of all these later. Meanwhile, our camera crew ended up in the vehicle mounting the missiles and carrying the brigade's commanding officer. 85, приступить 110. Я 31, прием. Ну что, мы можем начинать движение? Да, команда на начало движения подана.
Насколько я слышал, вы даже по радиосвязи не используете эту формулировку «начать движение». Нет, есть определенные сигналы команд, условные номинования для того, чтобы противник до конца не мог догадаться, что же это выполнять. The commander's vehicle gets moving, so does the rest of the column in its wake. Remember, we mentioned that spy satellites zero in on these elements when they see their movement. To make it harder for the enemy's reconnaissance, they tend to move under the blanket of night. Snow, hail, storm, shower will also do. The worse the better, to put it succinctly. Какая большая колонна-то сегодня выстроилась? Вы понимаете, это еще не самая большая колонна. Если бы выстроилась вся бригада в целом, длина колонны бы превышала километров. Километров? Километров. Our interlocator commands approximately 100 vehicles. With all these vehicles are quite a large number of actual missiles. Of course, the ultimate number deployed depends on the target they face. One target might require only one missile, while another calls for a volley. The most essential point is that they have to guarantee the destruction of the target specified in the mission. Если будет указание поразить систему ПРО, соответственно, однозначно будет нанесен массированный удар всеми пусковыми установками. То есть, может быть, одну-другую ракету они тормознут, но вот этот шквал... Абсолютно правильно. Не пробить, не остановить, вернее. И я сильно сомневаюсь даже, что одну-две они смогут остановить. А почему? Ну, потому что ракета, она не... Траектория не поддается описанию. Она сама придумывает ее. И даже мы с конструкторами разговариваем, они говорят, мы не знаем, как она может идти. Более того... Конструкторы не знают? Да, да. Он говорит, мы не знаем. То есть... В данный конкретно момент, куда она может... Да какой-то не по, как правильно говорить, по незакономерному принципу она летит. Абсолютно правильно. To have a closer look at these unique missiles, not the launchers for a moment, but specifically the missiles, we are headed to Kolomna in the Moscow region. To the construction bureau, Машиностроение. Вот мы сейчас находимся в одном из тех цехов, где выпускаются ракеты для Искандера. Все знают, что ракеты эти скоростные, но это не просто скорость, это... Гиперскорость. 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 Это... То есть вот эта ракета, которая перед нами находится, она имеет скорость полета на траектории до 6 мах. 6 мах, это 6 скоростей. 6 скоростей звука. Для ракеты вот. Это много? Для ракеты это очень много. But the speed is just half the battle. Guidance or controllability complete the picture of success. Это первая в мире ракета, которая, летая на таких скоростях, управляется на всей траектории, имеет минимальную эффективную поверхность рассеяния. This feature, minimal radar cross-section, renders the missile invisible for enemies' radars. In this game of hide and seek, the shape of the missile hull is a factor. So are its surface coating and even its paint. As for its maneuverable path, here it is. Even if the enemy detects the Iskander during its launch, it is quite a challenge to shoot it down. Даже если произойдет, допустим, и такое, и она будет схвачена на первоначальном участке траектории, то дальше она при полете своей по аэробаллистической траектории, она опять делает крутые маневры. And this is the crux of the matter. For a conventional ballistic missile flying on a ballistic trajectory, usually climbs to 30 miles above the ground into space before it starts falling towards the ground. But unlike this, aeroballistic missiles start maneuvering during their descent. Перегрузки, которым способна преодолеть эта ракета поперечной, до 35 единиц. 35G. 35G – это вот для подобного класса.
The theory suggests that to intercept a maneuvering target, the interceptor has to fly twice as fast and be able to maneuver at a G-force twice as high. But interceptors that can maneuver at 70 Gs don't exist yet. But aeroballistic missiles are not the only curveball that the Iskander-M can throw at the enemy. The system can also launch cruise missiles, whose trajectory is dictated by a flight mission. That is, it is present. Сейчас мы находимся на борту транспортно-заряжающей машины. Здесь, конечно, главная работа у крановщика, который контролирует подъем всех этих ракет. Вот тут надо заметить, мы оказались в очень нестандартной ситуации. Наверное, никогда и нигде больше в армии вы такого не увидите, чтобы на борту одной машины находилось две разные ракеты. Вот это одна большая аэробаллистическая, вот это маленькая ракета, это ракета крылатая. Тут, наверное, надо объяснить, что если вот эта ракета, она в таком виде летит, то крылатая сейчас находится там внутри в контейнере. Да, это транспортно-пусковой контейнер, там сама ракета крылатая внутри. The transporter erector is not just a truck mounting a crane. It is more than that. The vehicle features the same high mobility chassis as the launcher. However, it does not need to control temperature and humidity, since the Iskander missiles can operate in a temperature range from minus 58 Fahrenheit to plus 122 without preconditioning. This pretty much translates into the capability to fire two different types of missiles from one launcher. Something no other system in the world can do. Во-первых, наличие разных типов ракет создает очень, с одной стороны, для противника очень большую неопределенность, какой тип ракеты будет применен. Ну да, стоит эта машина, а что от нее ждать, никто не знает. Чем будет применять? И второе, в различных условиях, по различным целям, целесообразно применять теми или иными типами ракет, в зависимости от того, какую задачу ты решаешь. Чем больше у тебя возможностей и путей решения задачи, тем более оптимально ты ее можешь решить. The introduction of cruise missiles to the inventory of the Iskander stepped up the importance of yet another vehicle in the system. Эта машина называется ППИ, пункт подготовки информации. Именно здесь прокладывают маршрут для полета крылатой ракеты. Подготавливают полетные задания. Полетные задания. Понятно, что реальные полетные задания показывать мы не имеем права, поэтому мы наклеили вот такой лист бумаги. Давайте покажем, как схематично работает Искандер. Для начала нам необходимо, соответственно, оператору нанести точку старта, откуда будет производиться пуск крылатой ракеты. Besides the point, the operator also specifies air and missile defense sites of the enemy. There can be several such zones, and the missile needs to know them all to bypass them. And then the final mark is the target at which the Iskander-M will fire. Затем производится построение непосредственно маршрута полета крылатой ракеты. И вот здесь вот этот мозговой штурм осуществляют люди, которые работают вот здесь, в этой машине ППИ. Оператор и начальник расчета подготовки данных. Все зависит, соответственно, от них. Прокладывается маршрут, обходя, соответственно, наши зоны запрета. Вот. И направляется изделие, так небольшое, схематично, в цель. That said, these capabilities emerged only in the 21st century. Part of the rocket troops in Russia, the Iskander community tracks its recorded history from the launch of the R-1 missile. Orchestrated by Sergei Korolev in 1947. Then, the missile industry went two different paths, space building and strategic missile development. As for the guys in the army, the next milestone after the R-1 became the Luna-M system, which was pretty much a flying wrecking ball. The next one worth noting is the history of the development of theater missile systems in the Elbrus. Adopted in 1962, it remained in the inventory till the turn of the century. In 40 years of its service, the missile saw action in various wars, including the conflict in Afghanistan.
The missile is said to have demonstrated all of its capabilities in that war. Well, not all of them, just a fraction. But very much tangible, particularly its fuel and air explosions upon hitting the target. There is one noteworthy thing. Back in the day, the Elbrus numbered as many as 20 different vehicles. Today, the number has been reduced to 6. You have already seen 3 of them. The Launcher, Transporter Erector, and PPI, aka Data Processing Post. The system also includes a maintenance vehicle, aka MRTO. We may as well call it a mobile car service for missiles, but what really caught the attention of Combat Approved is the life support vehicle dubbed MJO. А теперь мы вам представим машину, которая впервые появилась у ракетчиков в сухопутных войсках. Это вот такой домик, в котором можно жить, в котором можно посидеть за столиком у окна. Давайте продемонстрируем. Правильно я его открываю? Да, правильно вы его открываете. И правильно мы его закрываем, потому что на улице сейчас достаточно прохладно. Самое холодное здесь. Какую температуру вам приходилось переживать? Ну, были сезоны, когда температура доходила до минус 40 и до минус 45. It has grown into a trend among tycoons to build mansions stuffed with smart house features from floor to ceiling, where all internal conditions can be controlled from a single panel. That is exactly what we have here. Although it is done in a military style. Well, this control will not fit into your pocket, no way. But its rugged design and reliability is way above that of any iPhone. Вот мы видим здесь надписи «сушилка», да. «Бак», «Обогреватели», «Плитка», «Вентилятор», «Плита», «Первый отсек», «Второй отсек освещения». То есть полностью все управление осуществляется с этого щита управления. И вы хотите сказать, что если я нажму, например, я сейчас включил сушилку, да? Да, сейчас работает сушилка, которая находится спиной за вами. Давайте ее покажем. Это вот шкаф, в котором можно сушить одежду, можно сушить обувь и можно сушить грибы. Идем дальше. Во втором отсеке. В спальне. Во втором отсеке, который у нас предназначен для отдыха личного состава. Здесь вы видите 8 спальных мест, спальные места. Не, может, мы видим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пока вы видите 6, но спальное место раскладывается. И можно сделать второй ярус для отдыха. А так же, как в поезде. Да, делается защелка. Помимо спальных мест, здесь имеется у нас шкаф для противогазов. Давайте покажем. Шкаф для противогазов. Шкаф для документации и также сейф с ключами для хранения оружия. Вот здесь мы оружие храним. Пистолетов офицеров. И вот тут хочется обратить внимание на то, как выглядит печка. Печка достаточно мощная. Вот она только-только машиной сюда поступила в учебный центр. Поэтому еще не все наклейки сняты. Ее можно переместить. Да, можно переместить за счет длины провода. В зависимости. В зависимости, да. От необходимости туда, куда нам надо. Да. Включается просто тумблер в зале. Если не секрет, когда вы здесь спали при минус 45, тепло были одеты? Ну и спали, скажем так, как дома. В нижнем белье. В нижнем белье, совершенно верно. Было тепло и комфортно. All Iskander M's come from Volgograd. From Titan Barakadi. This is the cradle of the Yars and Topols. As for the Iskanders, the facility runs a turnkey operation here. Of course, they do not produce the entire range of vehicles of the system here, but they do produce 3 of them. However, these 3 are the essential ones. Федеральный научно-производственный центр Титан Барикады является главным разработчиком и изготовителем наземного оборудования для комплекса Искандер-М. Это в первую очередь самоходная пусковая установка, это транспортно-заряжающая машина и машина жизнеобеспечения. А теперь внимание, смертельный трюк, только сегодня и только в нашей программе в свете армейских софинов на ваших глазах один единственный
человек приведет в действие сразу две ракеты «Искандер». Итак, по условиям нашего эксперимента, сейчас в машине находится не три человека, как это должно быть обычно, а всего-навсего два. Водитель только ведет машину. Сейчас мы объявим им старт, и с этого момента начинается работа. Сейчас я приглашаю ко мне командира бригады. Итак, мы видим, что фактически работа уже началась. Первое, что они делают? Первым делом они запускают турбину и опускают домкраты для того, чтобы... Вот мы видим, что уже домкраты сейчас у них начинают... А, запустилась турбина. Запустилась турбина, идем дальше. В этот момент, по определению, никто из них на улицу не выходит. Нет, все осуществляется внутри пусковой установки. The crew have their armored vests and helmets on. Actually, it is critically important to be buttoned up at this moment, should enemy sabotage teams come close to them. Now that the jacks have been deployed already, we are climbing on the rooftop of the Iskander just in time to watch the missiles get erected on their launcher arms. Давайте подойдем туда поближе. Уже поднялась одна ракета. Если бы сейчас стояла задача запустить первую ракету, он уже мог бы начать работать. Безусловно. Now let's sum all this up. If need be, a single man with the rocket troops of the Russian army is able to launch the Iskander missiles at a moment's notice by himself. We can't be more specific at the moment, but believe us, it only takes a few minutes. Here is what real launches look like. Like bright burning comets gushing out of Earth into the skies. It is mesmerizing and frightening at the same time. Naturally so, for each of them carries a lethal charge. A second lapses and the tremendous explosion follows, sending ripples through the ground. Like rings on the surface of water. Here comes a direct hit of an Iskander missile on its target, a bird's eye view. The drone above transmitting the image captures the moment when a burning fireball engulfs a hardened installation. This took place during an exercise, one of several regularly conducted in Kapustin Yar by the rocket troops of the Russian army. И вот сейчас еще один смертельный трюк нашей программы. Мы разгоним наш автомобиль, пусковую установку с Искандерами на борту до максимальной скорости, максимально возможной для этой степи. Итак, для начала мы заходим в необитаемый, вернее, в обитаемый отсек. И, конечно, первое впечатление, когда сюда попадаешь, что это не столько водительская кабина, скорее застекленная лоджия с панорамными окнами, с выходом на крышу, с открывающимися окнами. Дополнительно теперь давайте пройдем, собственно, на место водителя. Тем временем водитель набирает обороты, набирает скорость. Сейчас у нас уже 40 километров в час. Надеваем шлемофон, потому что кидать нас сейчас будет хорошенько. Это, кстати, еще один бонус для тех, кто несет службу в этой кабине. Это связь для тех трех членов экипажа, которые работают внутри машины, то есть связь внутри машины, и это связь с соседними автомобилями. Так, мы вышли на скорость уже 60 километров в час. Ох, сейчас нас подбросит. Идем все быстрее и быстрее. Вот в этот момент сейчас я вам хочу показать одну очень интересную надпись. Вот здесь она. Там написано
100. На дорогах всех типов скорость не ограничивается. То есть сейчас водитель абсолютно легально, не нарушая никакие законы, едет на максимально возможной скорости. Ну, остается только разогнать эту машину где-нибудь в Германии, где вообще нет ограничений по скорости на автобанах. But Iskanders are off limits in the territory of the NATO states. So we have nothing to do but to enjoy such cross-country rides chasing away birds. And we took full advantage of the opportunity, riding day and night on frozen and soft grounds. A real missile test drive it was. Оба, с какой скоростью мы сейчас? 80. Сиденья мягкие, пружинищие. Как правильно сказать? Небо. Just look at this. How soft it rides, like a cruiser heaving on waves up and down, on bumps this Leviathan equipped with super powerful missiles. Imagine if this was not in our inventory now. The United States really went out of its way to make sure that Russia was deprived of such weapons forever. Let's go back to Kolomna for the time being. The city was founded on the banks of the Oka, even before the Iskander days, when Brezhnev was at the political helm of our country. The designers in Kolomna came up with an extreme breakthrough missile design, dubbed the Oka. The breakthrough part attested to it that it could penetrate the Western air defenses and nothing could actually get in its way. У нее была отделяемая головная часть, которая имела совершенно ничтожную вот эту ЭПР, эффективную поверхность рассеяния. Тоже да? была невидимкой. То есть это тоже была невидимкой, да. Вот. И существующие комплексы на тот момент, американские, противоракетные, они однозначно с ней не справлялись. Однозначно. Вот. И плюс к этому минимальное время подлета в Западной Европе. Of course, the Americans were not happy with that, to say the least, and they persuaded the Soviet leadership to scrap the Oka. They pulled this trick through the INF Treaty, the Intermediate Nuclear Force Reduction Treaty. Хотя по своим характеристикам она была на дальность до 400 километров. Это совершенно ответственно, я заявляю. А договор начинает работать с 500. Our audience will remember that it was already the Gorbachev era. The Cold War wound down and the two world superpowers, the Soviet Union and the United States, faced an issue of reduction of their stockpiles. And it was the right thing to do. Of course, to cut down weapons, but under one condition. Everything had to be fair and straightforward, transparent. But what happened in fact? Americans scrapped 846 missiles as opposed to 1,846 destroyed in the Soviet Union. Они уничтожили ракеты Першинг-1 и Першинг-2, которые по своим характеристикам безусловно соответствовали договору как подлежащие уничтожению. Они потому имели их радиус. Их дальности действия были 600 и 1000 с лишним километров. The whole act was hypocritical that the Oka was scrapped right in front of the very people who had created them. Все же понимали, что нас просто предали. Это люди понимали, их же не обманешь, они знают характеристики. Поэтому морально... Кто предал? Те, кто подписали этот договор, предали их. И этот удар моральный очень тяжело пережить. Как работать, если тебя могут предать? Как работать, если твой труд может быть обесценен в одну минуту?
The traitors for the designers of the Oka were those authorities in the Gorbachev administration who made the decision to scrap the missile, which was not supposed to be destroyed in the first place, given its characteristics. And please do not discard the fact that unlike us, the Americans scrapped just that many missiles and not one more. Meanwhile, we kept taking them one by one to our inventory, turning ourselves into a laughingstock for people in the United States. Американцы пошли по другому пути. Они выжигали двигатель. И разбирали ракету. То есть они не взрывали, не пилили, как мы? Не взрывали они. Они оказались хитрее. Нет, выжигали, а потом пилили, но это все использовали для разных нужд. То есть вот. Мы это, условно говоря, выкинули на помойку? Взорвали, да, взорвали, в пыль превратили, да. Right. What happened happened. In 1991, we buried the Oka. The only things left in our possession for protection were the Tochka and Tochka U systems, dating back to the late 1960s. The credit for their development also goes to Construction Bureau, Mashinostroyenie. Anyway, the Tochka is a thing of the past. First, it was replaced by the Oka. But after the latter weapon was scrapped, people in Russia faced the issue of developing another one, which would be consistent with the Soviet and now Russian-US treaty. This led to the development of the Iskander. And if before we indulged ourselves in talking about the development of a missile, now the effort covered a range of missiles and vehicles to maintain them. Organized into a brigade, they wield so much power and comprise such force that an enemy cannot even guess. What matters is that everything looks quite kosher in terms of the treaty. Now that we understand that an Iskander brigade is a long, long column of vehicles, let's take you to... Давайте покажем ту... в которой едут начальники. Это командно-штабная машина. И мы не случайно использовали слово «едут». Управлять Искандером можно и в движении. Да, вы правильно сказали. Данной командной штабной машиной можно управлять частями подразделения как и в движении, как и на стоянке. Расположены в Кунге автоматизированные рабочие места. Это три рабочих места, которые расположены перед вами. Вот эти компьютеры. Раз, два, три, да? Да, совершенно верно. Три рабочих места. When we were getting into this vehicle, a special feature of the doors caught our attention. It is part of the operational security suite inside the vehicle. Вот так работает режим светомаскировки. Как только мы открываем дверь на улице, автоматически свет в салоне гаснет. На что еще здесь хочется обратить внимание? Вот такой армейский принтер. Я уверен, что ничего подобного вы прежде не видели. Сделан он из металла. И отдельного внимания заслуживает вот этот стол. Как выясняется, этот стол для карт раскладной. Вот смотрите, на ваших глазах из горизонтального положения он переходит в вертикальное. И здесь предусмотрены вот такие крепления для карты. Sure thing. The printer is only an addition to the computer here. But the computer is not just a computer. It is from this place that they orchestrate operations of the entire brigade. Как выглядит команда на пуск ракеты? Вам приходят координаты или сообщение, там, населенный пункт такой-то, площадь такая-то? Ну, здесь еще, скажем так, намного сложнее. Команду и постановку задачи дает вышестоящий штаб. И эта команда приходит на автоматизированные рабочие места. Вот сюда. Да, и должностное лицо видит, какая поставлена задача вышестоящим штабом, соответственно, для кого она предназначена, и далее эта команда отправляется исполнителю. They used to get commands and orders to launch missiles through special signal and code tables. First, the message was coded in the headquarters, and then missile crews selected to carry out the mission had to decode it. Nowadays, they don't have to go through this painful process. The launching operation can be carried out in conditions of radio silence. Мы используем так называемый военный интернет, ну а также мы можем осуществлять передачу пакетных данных по проводным средствам связи. То есть вы одновременно, ну в идеальных условиях,
и через военный Wi-Fi, и кабель тянется. Да, мы должны иметь не менее двух источников. Двух гарантированных каналов связи. Да. We already mentioned that the system covered by the web of the military internet can launch air ballistic and cruise missiles, and that it is impossible to shoot them down. I guess it is enough in itself to answer the question, why NATO is so afraid of the Russian Iskanders. This said, there is yet another deterrent in this whole affair. The warheads of the missiles are interchangeable. Целей у него очень большое количество, и его возможности, с учетом того, что у него в распоряжении есть несколько типов ракет, в общем-то, разные. Целями являются командные пункты, причем и защищенные, и заглубленные командные пункты. Причем заглубленные очень серьезно в инженерном отношении. То есть боевые части ракеты их достанут, если они будут зарыты и бетоном закрыты и так далее. То есть тут какие-то супербетонобойные головки? Да, да, тут все это возможности есть. Here's what it looks like. A direct hit of an Iskander M on a hardened shelter and what is left after. High precision, coupled with speed, power, and evasive flight profile, and unpredictability. All this makes up the recipe for the Russian missile. Вот если бы Искандеры появились у нас во время Великой Отечественной войны, то и парад победы, да и сама победа состоялись бы значительно раньше. Ведь по большому счету мы воевали не с Германией, а с Рейхом, а точнее с лидерами Рейха. И поэтому, нейтрализовав Гитлера, Гиммлера, Геббельса, ну еще нескольких человек из окружения фюрера, то есть потратив всего-навсего несколько десятков ракет, мы могли бы переломить ход войны значительно раньше. И в этом смысле высокоточное оружие является стратегическим. Thus, the weapon has everything there is to compete with its nuclear-tipped counterparts. This idea emerges time and again in the world press. Ваш прогноз по Искандерам, сколько лет он будет еще актуален? Я думаю, что Искандер, та инфраструктура, которая создана под Искандер, наверное, прослужит примерно лет 30. Вот, в зависимости от ситуации, которая будет меняться. Но при этом я думаю, что мы будем работать над наращиванием боевых возможностей. И прежде всего за счет ввода в его состав новых, более совершенных ракет. That is, the life of the Iskander begins only now. Like the designers in the city on the banks of the river Oka say, the Americans should have thought twice before offending their Oka missile. For it is in the very nature of Russian people to fight back and harder. And the Iskander is, in a sense, living proof.